Весь день ТСН намагалась отримати коментар адміністрації президента щодо спецоперації і затримання Геннадія Корбана, але там жодних пояснень надавати не стали. Натомість прокоментувати ситуацію нам погодився керівник Одеської області і радник президента Міхай Сакашвілі. Маємо з ним прямий зв'язок. Пане Міхайл, вечір добрий. Ви близькі до президента. Чи можете ви пояснити, чому влада вирішила взятися за Корбана в той час, коли ні. Топ-коррупционеры, не организаторы злочинов на Майдане, не публичники оккупантов за свои злочины не отвечают. Ну, во-первых, я могу говорить только за себя и не за президента Украины. Я с ним не консультировался сегодня, э, и я э, здесь по своим делам. Надеюсь, с ним встретиться побольше. Но что я хочу сказать? Я не буду говорить о деталях времени. У меня, у меня один вопрос волнует: кто-нибудь? Из десятки миллионов украинцев сомневаются в том, что эти люди реально грабят Украину последние несколько десятилетий. Кто-нибудь сомневается в том, что они положили в карман госпредприятия, они занимались лидерством, они крали миллиарды, миллиарды, не гривен, долларов, государственных денег. Кто-нибудь сомневается в том, что... І в тому числе кстаті конкретних гражданин Корбан і от главне його шеф Каламойський та реальна представитель організованих кримінальних групі. Пане Михайло, як... сьогоднішнє затримання Корбана багато політиків, багато представників громадськості розцінили як а, політичні переслідування. Що ви думаєте з цього приводу? Я, я, я бы согласился с этим, если все остановится на этом. Стране нужно наводить порядок. Его нужно было наводить не сегодня, вчера, позавчера. Его нужно было наводить я знаю, как я в Грузии наводил. Мы, я в собственной партии, кстати, тоже, мы пересадили в парламенте несколько членов. Мы пересадили всех варюк, которые были и прежнего режима, и в наше, при, нашей, при нашем правительстве. Тут речь идет о том, конечно, если все остановится на Масичуке, там, Корбане, конечно, они будут правы так Но я уверен, что порядок нужно наводить. Порядок нужно наводить самыми строгими мерами. И Украина, она богатая страна. Она не должна стоять на колене. Ее можно поднять с колен, но, как мы буквально говорим, каждым год идет крадеж государственных средств. каждым каждом есть эти крессии, У них щупальца. Я сам бы я сталкивался, как работал Коломойский его банда. Реально. Мы, пана Михаила, Про... Они, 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 Сейчас, я, я наши... говорю, Но я, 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 я Нет, подождите. Нет, я говорю, я организованной группировке бандитской Колобойского, но одновременно это касается правительства касается правительства Украины, правительство Украины, мы, я памятаем... уверен, что мы должны, заня... мы должны заняться и... Мы и, ну, очистить нашу связями. Украину без коррупции, я премьер, ми, Препер... Нет, да, мы должны заняться и премьер-министром его связями. Мы должны заняться, например, господином Иванчуком, кстати, Пан, который Михайло, тоже связан с Колобойским. Мне... Мы, фир... мы должны заняться, Мартыненко, депутатом Мартыненко. Мы должны заняться и членами БПП, они здесь занимаются коррупцией. А... Мы должны заняться всем. А да ми не В ще пролунати страні в і в, в этих госучреждениях много варов? Но це не означає Пане що лице, Дайте які мені задати питання зокрема про прокуратуру. А ми пам'ятаємо обшуки в так званих діамантових прокурорів. Тоді всі бачили так. конкретні докази, вилучили діаманти, виручили так. гроші. Зараз про вилучені мільйони гривень про долари, зброю заявляє лише так. речниця СБУ. Чи не здається вам це трохи дивним? А чому їх було не показати ці докази, якщо вони є? Я не защитник никаких конкретных прокуратур, прокуратуры. Я, у меня есть свои серьезные, серьезные замечания с чем, как они могут работать, каких профессионалов Много вопросов, много вопросов. Но то, что эти люди грабили Украину, какая прокуратура нужна? Вы что, не знаете, что это так? как Откуда у них свои миллиарды? Еще раз говорю, надо заниматься и Корбана, и Коломойским, и Ванчуков и Мартыненко и любыми Я членами ДПК. То, что они политики, кризис. то, что они не прекращайте, когда называю фамилии, то, что они называют себя политиками, это не означает, что они должны платить податков. Это не означает, что они не должны быть равны перед законами. Это не дает им право опустошать украинскую казну на миллиарды-миллиарды долларов. Только в прошлом году 105 миллиардов гривен украдено с госпредприятий. Это минимально то, что мы знаем. Кто это сделал? Конечно, мы это доказаны, сделали мы чекали, Пора мы. уже распрощ... распрощаться с олигархами. На я очень много конкретных я очень много конкретных фактов приводил. как Окрали деньги через обьютсюк, через Дяк... банк. Как отмойте через банк украли у краснодаков. У нас нет так богато эфирного часа. Что значит? Ваня Михайлов, дякую вам, дуже Михаил Нет, Сакашвили. я не перестану повторять, а, голова... что преступники должны сидеть в тюрьме. В стране должен быть порядок любого цвета. Отдельно обсуждаешь uh, министра. Цвета президентов, они должны сидеть в тюрьме. Uh, цвета президентов, ску... они должны сидеть в тюрьме.